Моя история сегодня началась с 2000 году, когда мои друзья познакомили меня с чувами и пригласили в японское посольство на занятия. Я пришел, и мне очень понравилась игра, и я усиленно начал заниматься чувами. Занимался, пожимал, все есть такая, потому что я, я не знал, но в тот момент я был сильный когда мастера по и мне все легко было, было все понятно. В 2002 году я стал чемпионом Украины и меня приносили в Японию на, на Сирий Форум. Когда я приехал туда и сыграл несколько партий с сильнейшими игроками и японцами мира, оказалось, что я неплохо играю. И поэтому, когда я вернулся из Японии, и я решил поехать на чемпионат Европы и попробовать свои силы там. Это произошло в 2005 году. В Пордубице. Два турнира был в Фордубице, и туда было легко доехать. Когда я приехал в Фордубице, мне удалось выиграть чемпионат Европы с первой попытки. И тогда, после этого, в 2006 году, меня пригласили в Японию на любительский рио. Я был единственным японцем на турнире. После турнира мне пришла посылка, которая которой будет она, кстати, здесь, и в которой был сертификат на пятый танк любительский меня. И, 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 и японская ассоциация Жюри прислала мне пятый любительский танк. После этого я в 2008 году поехал в второй раз на чемпионат Европы. Это тоже было в Пордубице. И мне удалось выиграть тоже снова чемпионат Европы. Причем это Оказалось, неожиданно для самого меня, потому что мне у нас все первые места в этом турнире. Чемпионат Европы по влиту, после этого чемпионат Европы просто и архитективно собира. Везде я занял первое место. Это, это рекорд до, до, до сих пор. И никем не был произойден. Предстоящий турнир коронавирус я хотел бы выбрать свою коллекцию.